Читинг уже везде, и у Блуда, и у Царычева, и в шорцах каждый второй школьник хреначит тяжеленные гантели с читингом. Смотришь на все это и думаешь: мама дорогая, парень, не оторви себе руки. Короче, Юрий Спасокукоцкий продавил эту тему в массы, и читинг стал популярным. Многие сейчас тренируются с читингом, и меня попросили эту тему разобрать. Еще будет интересно разобрать читинг в воркауте. Можно ли на турничках, на брусьях делать читинг? Что такое читинг вообще? Это тренировочный метод. Да, обычно мы делаем упражнения подконтрольно, да, с определенным весом. С большим дополнительным весом мы в такой технике не осилим, поэтому используется читинг. То есть рывки, инерция. Например, с подъемами на бицепс мы стартуем не с прямых рук, да, а с чуть подсогнутых, поднятых. Ноги сгибаем в коленях и ногами помогаем себе. Делаем рывок, выталкиваем гантели вперед. Ну и, собственно, рывком спиной поднимаем гантели. Хоп, да. Вот это и есть читинг. Ну, чисто на примере. Так-то это легкие гантели. То есть с помощью читинга мы выполняем упражнения с большим весом, с которым мы не можем сделать в чистой технике. А нахрена это вообще надо? Но это тренирует быстрые, высокопороговые мышечные волокна. И многие, в том числе Юрий Спасокукоцкий, настаивают на том, что это придает рост мышечной массы. Такое может быть, поскольку у всех разное соотношение мышечных волокон. Есть быстрые и медленные, но быстрые еще подразделяются на два подтипа. Это переходные и высокопороговые. Переходного типа работают со средней нагрузкой, да, то есть подконтрольное такое стандартное выполнение на 10-15 повторений в отказ как раз таки тренирует переходные мышечные волокна. Силовая же работа в взрывном стиле и нагрузки, там, допустим, на 5 повторений в отказ активирует у нас высокопороговые мышечные волокна. И если у вас в соотношении в быстрых мышечных волокнах преобладает высокопороговые, то вы будете лучше расти и развивать свои мышцы от такой именно нагрузки, да, большой. И не во всех упражнениях можно делать ее подконтрольно. То есть в жиме лежа ты можешь сделать на 5, на 3, на разы подконтрольно в отказ. Но в некоторых других упражнениях, таких как подъем на бицепс или мах гантелями, будет это сделать проблематично. И самое главное, травма опасна. Читинг, он как-то вот звучит, да, стрёмненько, да, как будто обманщик, да, читер. Типа мы используем рывок, инерцию для того, чтобы облегчить себе выполнять упражнения, но на самом деле это не так. Читинг это наоборот, более сложный, да, тренировочный метод, который позволит вам прокачать ваши мышцы по полной, пробить высокопороговые мышечные волокна. То есть с помощью читинга можно заставить свой организм прогрессировать, а не обманывать его. Также вы можете спрогрессировать, используя спортивное питание. Для успешного прогресса в спорте необходимо обеспечить свой организм всеми необходимыми нутриентами, витаминами и минералами. И в этом отлично помогают спортивные добавки. Протеин, генер, омега-3, комплексные витамины, аминокислоты. Все это и многое другое вы можете заказать на сайте Добромильфит. Это спортивное питание производится в России на самом современном оборудовании. Из проверенных и рабочих ингредиентов. Доставка по всей России. Ссылочка в описании. Со стороны читинг кажется очень травмоопасным, потому что берем большие веса, какие-то рывковые такие движения максимально опасные. Но на самом деле правильно выполненный читинг снижает риск травматизма. Когда мы делаем подъем на бицепс, да, мы делаем ее с полностью расправленной руки. И в этом положении у нас наши мышцы сухожилия растянуты. Мы стартуем с мертвой точки, эта огромная нагрузка может привести к травме. В читинге же мы исключаем эту травмоопасную амплитуду движения. То есть мы делаем с подогнутой руки, помогаем рывком ногой, спиной. Да, и максимальное напряжение сокращения у нас приходится уже на согнутую руку и на сокращенные мышцы. То есть в этом положении риск травматизма минимальный. В растянутом положении он максимальный. С небольшим весом и со средним, если вы хорошо натренированы, использовать такие упражнения, да, в полную амплитуду с растяжением будет даже полезно. Но с большими весами, скорее всего, это приведет к травме. Но это не значит, конечно, что читинг абсолютно безопасен и безопаснее, чем обычно подконтрольное выполнение с чистой техникой. Об этом мы еще поговорим в конце видео. Сейчас разберем читинг в воркауте на турничках. Если в зале мы используем читинг, чтобы поднимать большие веса, которые не можем выполнить в чистой подконтрольной технике, то на турничках мы работаем с собственным весом. И логично, что мы будем использовать читинг тогда, когда мы не можем поднять подконтрольно вес собственного тела в некоторых упражнениях. Ну, например, ты не умеешь делать горизонт, да? То есть встать в упор и поднять себя в горизонт силой у тебя не получится, естественно. Но мы можем использовать читинг, то есть за счет раскачки мы сможем вывести себя в положение горизонта. И даже маленько пытаться задерживаться.
Нагрузка очень похожа на горизонт. Вот так читинг можно применять в воркауте, изучая элементы и сложные упражнения. Более подробно об этом я снял отдельное видео на Boosty. Там я разобрал и показал, в каких упражнениях и элементах можно использовать читинг, как правильно это применять в своих тренировках. Подписывайтесь на Boosty, поддержите канал и смотрите эксклюзивные выпуски. Но самый главный читинг на турничках, конечно, это скинуть лишний вес. Но все же, стоит ли нам использовать читинг в своих тренировках, настолько ли он полезен или все-таки вреден? Читинг — это метод для профессионалов, по большей части. Новичкам туда лезть не стоит. То есть школьник, который пару месяцев ходил в зал, скорее всего, на читинге травмируется. Опытный же атлет, который в идеале освоил технику выполнения упражнений, может попробовать читинг и, возможно, в нем спрогрессирует, если у него преобладают высокопороговые мышечные волокна. То есть банально, если ты неопытный, у тебя плохо с техникой выполнения упражнений, ты можешь там махом как-нибудь поддать гантелью, куда-нибудь она у тебя уйдет не туда, и ты просто себе травмируешь манжету плеча. Сустав вывернешь нахрен в другую сторону. То есть должна быть развита нервно-мышечная связь, очень четкий контроль техники выполнения упражнения, даже с учетом всех рывков, инерции и читинга. Ну и читинг можно использовать, конечно, не во всех упражнениях, только в определенных, где техника позволяет. Там, где есть возможность делать рывком, махом, да, вот в воркауте во многих упражнениях, поскольку делаются на прямых руках, те же все висы, горизонты, там можно использовать мах и делать читинг. С железом, вот, например, махи различные, гантелями, там подъемы на бицепс и так далее. На тренажерах, там, допустим, разгибание на трицепс тоже можно делать с читингом, так себе помогая, да, руками, а не держа локти в одной позиции. Еще нужно понимать, что читинг — это лишь один из тренировочных методов, который тренирует определенные мышечные волокна. Чтобы развиваться комплексно, вы должны сочетать все методы. И пампинг, там, и силовую какую-то подконтрольную работу на 10 повторений, да, и читинг, и, возможно, даже какие-то силовые тренировки в малоповторку. Так вы сможете охватить все мышечные волокна, какие у вас есть. Ну и самое главное, читинг нужно использовать разумно. Если вы вдруг будете брать веса, которые не можете даже на раз сделать с чистой техникой, и там выгибаться так сильно, вы себе просто спину сломаете в пояснице. Разумно использовать читинг, ну, например, я бы, как разумно его использовал, брал бы веса, которые я бы мог сделать на 3-5 повторений с чистой техникой, ну, приблизительно, но делал бы на 10 только с читингом. Ну и нужно понимать, что читинг в принципе можно заменить, тренируя те же самые мышечные волокна, только более безопасным методом. То есть использовать те упражнения, где можно делать силовую работу подконтрольно. Допустим, вместо маха гантели на дельты мы будем тренировать горизонт, да? Ну или хотя бы жим стоя или отжимания в стойке на руках. Там можно даже с большой нагрузкой делать подконтрольно.